Волшебный снег. И стал бы снегом наши разлуки. Их не делать, понимаешь? Поэтому ты ж для чего, как и говорится, для чего ты ходишь в школу? Для того, чтобы учиться. А учиться это и значит. Ё-моё! Капец, у нас регистратор заснял это все. Тихо, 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 тихо. И здесь. Эх, бля. Стой. Че, там стекло? Да. Говорит, вообще. Блин, ты что, какая? Самка только аж в 3 часа. Ох ты! Ебал, чё, больной что ли? Придурок. Hyundai F 760. Надо записать. Он обдолбанный. Почему он ему показывает? Он же несся. Да, знаешь, сколько сегодня? Летит смотри. Нихуя. Пиздец. Это пизда прям перед ним поехала. Уедет.
Ой-ой-ой-ой-ой! Пипец! Жесть! Остановись! Остановись! Так что за вверх? Так что там? Вышел. Что там случилось? Вышел? Блять, придурок. Я хуею. Кто тонированный, блядь. Прямой разговор. В студии Андрей Богданов. Здравствуйте. Ложные сообщения. Ёбаный ты в рот, блин. Что ж ты, блядь, несешься, ёб твою мать, а? Вот идиот. А, все. Наверное, в Рамоне вот он. Чё? Нихера тут происходит, что? На счастье. Видела? Не видела? И вон одна ушуршала вот она. Это счастье, да? Твою мать! Ошибись, да. Only to be unlucky, I just can't feel it. Let's fall in love. There's a game in the world, a little bit of game. Ёбано! Quoi? Qu'on y croit ou pas, il y aura bien un jour où Пытается, не
Реально, ты тормозишь. Сереж, он левее берет, левее берет. Умный самый, блядь. У нас видео есть. Давай остановимся, отдадим видео. Давай этим скажем, что у нас видео есть. Сереж, Видео есть, если что. Видео есть, если что. Блядь! Блядь! Он уже жив, да? Да, ну помочь. Уебались. Кто? Ну, видишь. Менты, что ли? Ну, вон. Белая стоит машина. Охуенно нахуй. А я видел, что он ехал, думаю, блядь, не успеет затормозить.